и теперь остается последняя, наверное, самая интересная часть создания камина своими руками. Это имитация кирпичной кладки. И я буду вырезать кирпичики из своей любимой потолочной плитки. Потолочную плитку лучше выбирать такую, чтобы она напоминала фактуру настоящего кирпича. Размер стандартной потолочной плитки 50 на 50. Если обрезать кромку, то получается ровно 16 кирпичиков размером 24 на 6 сантиметров. Ну а боковая часть кирпичика 11,5 на 6 сантиметров. Приклеиваем кирпичики так, чтобы получилось как будто настоящая кладка. Чтобы получилось максимально реалистично, я решила промазать все швы и неровности акриловой шпатлевкой. Ну а сами кирпичики покрасила матовой акриловой краской. Теперь даже незаметно, что это обычная потолочная плитка. Очень круто смотрится даже вблизи, выглядит как настоящий кирпич. Ну и теперь остается сделать верхнюю полочку. Первый слой покрасила все той же белой акриловой краской, потом добавила клей ПВА и с помощью штампа сделала текстуру дерева. Приклеила потолочный карниз. Камин готов, осталась только одна маленькая деталь.